мужчина пожилой, с умными глазами. Это не показатель. Не судите по внешности. а и не судите. Иногда внешность а очень обманчивая. Плохо, плохо слышно, у меня интернет, видать, плохой. А я не знаю, вы откуда? А нет. Человек взрослый, человек с умными глазами, с хорошей прической. Вот у меня тоже хорошая. У вас тоже прекрасная прическа, я считаю. Да, такая, у, у каждого своя. Я откуда? Я с Ленинградской области. Откуда вы? С Ленинградской области? Да, да. А я из города Белгород. Ну, ну это наслышанно, да. Да? Да. Это грусть-печаль. Что-что? Грусть-печаль. Русский чай? Ну, что происходит? Грусть. Грусть. А, грусть-печаль. А я услышал русский чай. У нас тут все больше чая ахмат да, да, и все больше в черных пакетиках. Да, все, все очень нехорошо. Ну, не, делаю, что... не, не на кого пенять, знаете ли, сами виноваты. Неизвестно, кто виноват, нам не очень понятно, кто виноват. Что тут непонятного? Мне понятно абсолютно. Ну, что, что по-вашему, кто виноват? Ну, тот, кто развязал войну, виноват. А кто развязал, по-вашему? Я скажу так, Вовка тренер. Не расслышал. Вовка тренер. А, вы про это. Ну, мнение ваше я так думаю что имеет свою логику я думаю так ну да я понимаю что из-за ленинградской области оно не настолько ощущается да, да, это я понимаю когда они касаются конкретно человека это немножечко по-другому все выглядит и хоть уша и болит но выглядит это по-другому Так вот. Если бы я мог, вы понимаете, я бы помог. А я же бы о помощи не просил. Я бы все исправил, если бы мог. По-моему, этот человек давно заслужил награду. Золотую табакерку или шелковый шарфик. Это вполне в духе времени. Не можем же мы использовать против него террористическое оружие типа новичка. Нет, будем, так сказать, пользоваться традиционными методами. Новичок это, я думаю, сказка. Больше. Больше сказки. Какие сказки? Эти сказки, ощуща... Эти сказки ощущаются над головой очень хорошо. Какой бы я был. Я, конечно, не ура, патриот, но в ваших словах чувствуется веяние немножечко каких-то таких сил. Нет, в моих словах, в моих словах чувствуется веяние правды. И все. Угу. А не каких-то сил. Почему? Вы не знаете. А вот когда начнет долетать до Ленинградской области, вы узнаете правду. Так же, как я ее узнал. Знаю, знаю. Если бы человек был непростой, то вы бы в сидели. Я очень простой человек. Если вы считаете, что простой человек не может знать правду, то вы мало чем отличаетесь от хранителей табакерок. Я считаю, что. Человек, не может. Я очень простой человек. Да, очень да. простой. Крайне простой. но я просто имею образование. Ну, как-то читать могу. Буквы знаю. Иногда иногда даже русским языком владею. Поэтому как-то мне узнать правду не очень сложно. А когда она еще над твоей головой летает, так это вообще легко. Ну, знаете. Угу. Я спорить. Я знаю, почему вы не будете спорить, потому что вы прекрасно понимаете, что я прав. Вы просто боитесь сам себе признаться в том, что мы сотворили э, ужас. Мы сотворили именно мы. Такие как вы, я, простые люди. Мы привели к власти чудовище в нашей стране. Это чудовище развозало войну и ведет ее. И война-то пришла на нашу землю. На мою, вашу, но пока только на мою. ну до вашей тоже дойдет. Одну секундочку. Я думаю, что вы не из Белгород. Да вы думайте, как хотите. Мне все равно, что вы думаете. Абсолютно все равно. Но просто, когда дойдет до Ленинградской области, а вы вспомните, а я вот с человеком из Белгорода говорил, а он мне говорил еще в сентябре 24 года, что так оно и будет. Ну, тогда уже поздно будет. Да, да вы что? Да. Пойду воевать, значит. Пойду воевать. Да я и в этом не сомневаюсь. Ну и никаких проблем. Ну, если вы считаете, что отдать жизнь за этого ублюдка, это никаких проблем, то это дело ваше. Да нет. Вы Тогда. вообще, у вас категории мышления какие-то дурацкие. Да я вообще дурак. Знаете, оно перестает быть страшным, когда на тебя летят... Э различного рода боеприпасы с боевой частью от 50 до 500 килограмм, то человек сразу становится дураком. Ум не проясняется, он наоборот затуманивается. Меня уже не боеприпасы, так что вы меня не а говорили умные глаза, а как хорошо начинали взрослый человек с умными глазами, видите, теперь дураком называете. Же что вы Где вы воевали? Что вы несете? Где вы воевали? Ну что вы мне тут рассказываете, воевали вы. Ну, то, что то вы не считаете, то и я не. Вы нигде не воевали. Вы врете. Иначе про сочувствие вы мне тут не рассказывали бы. И про то, как я неправильно э, излагаю свои мысли, тоже не рассказывали. Родина наша это наша родина. А те, кто руководят нашей родиной, негодяи. Вот и все. Родина, как говорит Юра Шевчук, это не жопа президента. Которую надо залезать до дыр. Я бы не сказал, что вы не правы. Вы так и сказали. Я бы сказал, что у вас, у вас конкретика слишком высокая. Так фронт рядом, понимаете? А когда фронт рядом, все очень просто и конкретно. Предельно просто. Нет вот этого вот, все не так однозначно. Нет вот этих вот дурных мыслей, что мы чего-то не знаем. Когда фронт рядом, все просто и однозначно, и сразу понятно, где черное, а где белое. Вот так вот. Да, вас услышал. Вы не думаете, что я вот так сказал, вот дурак? Нет. Вы так и сказали. Хорошо, я так сказал. Виню себя, извините. Хорошо. Я не, не думайте, я не говно. Но есть кое-какие вещи, которые, ну я, например, не знаю каких-то вещей, поэтому утверждать я не могу. Но прислушиваюсь к каждому мнению и ваше мнение. Ну, Извините, но ваше мнение обязательно у меня в душу ляжет, и я это все буду помнить. Ну, я вам об этом и сказал, что вы будете это помнить, чтобы, главное, поздно не было. Ладно, давайте. Пока. Трэш. Просто трэш. Просто трэш.